Салем достар халай саздар. Приветствую вас, друзья! С вами снова я, Юля, и мы продолжаем учиться читать по-казахски. И сегодня у нас с вами следующая фраза. Көзді тексеру. Көзді тексеру. Көзді тексеру. Повторяем за мной, и вы обязательно научитесь читать по-казахски. Ведь в казахском нужно освоить всего лишь чтение 9 букв. Вот такие дела. Все остальное вы уже знаете, если вы учились, конечно же, в русскоязычных школах. Вот так. Погнали. Көзді тексеру. Көз — это глаз, тексеру — это проверка или проверять. Да-да-да, в казахском языке одно слово может означать и глагол, и существительное. Точнее, вы заглядываете в словарь, и если видите слово, которое заканчивается на букву «у», как правило, это глагол. И от него уже может быть образовано существительное. Давайте разбираться. Көзді тексеру. Разделили по слогам, алгоритм прежний, ничего не меняется, просто мы продолжаем самосовершенствоваться. Да-да-да. Представим, что после буквы К стоит буква Ё. Как же ее прочитать? На самом деле все просто. Давайте в русском слове попробуем, прочитать букву Ё. Например, в слове «пёс» или в слове «утёс». Там пишется буква Ё. Но она ведь не слышится так, как она слышится в алфавите, правда? В алфавите мы произносим «ё», а в слове «пёс» мы слышим «э», или в слове «утёс», «тёс», «эс». Опять-таки мы слышим «э». Вот это начальное звучание буквы «ё», которое заключается в том, что мы слышим и краткую в начале, да? Мы произносим остаточное звучание буквы «ё». Именно звук Тёс, утёс, эс у нас остается. Или в слове пёс, соответственно, да? Убираем букву П, и у нас остается именно звук Все, товарищи, вы научились читать букву И не говорите, что у вас не получается. Нужно только попробовать. Көз, көз, көзді, көзді. Там мы видим палочку с точкой. Это еще одна специфическая буква казахского языка. Нужно просто понять, как она произносится. Сразу ее натренировать не получится. Так что можете даже не переживать, если даже со 150-й попытки у вас не получается. Это нечто среднее между буквами и «и». Но она произносится очень и очень коротко. Такой, знаете, легкий намек на букву. Ну и, соответственно, если буква которая в казахском языке, в отличие от русского, тоже произносится кратко, буква и буква это, так скажем, синонимы друг друга, да? Если так можно выразиться. Как прочитать букву или палочку с точкой? Это нечто среднее между буквами и «и». И это нужно просто прочувствовать. В общем, чтобы вы это хорошо прочувствовали, вам нужно 100-500 раз просмотреть, прослушать, точнее, как я это повторяю. Көзді. Я не говорю көзди, я не говорю көзді, я говорю көзді, көзді, о. Это не намек на букву Мне некоторые пишут, что это же должна быть, наверное, буква Нет, дамы и господа, это не буква это именно буква У. Это нечто среднее между буквами и И. Только в этом диапазоне нужно научиться произносить эту букву мягко и коротко. Көзді. Попробуйте, повторяйте за мной, у вас обязательно все получится. Ну все, переходим ко второму слову. Слово тексеру. Проверка или проверять. Читаем, как обычно, по слогам. Тексе, тексеру. И просто помним о том, что если написана буква Е, значит мы читаем букву Е. И никаких гвоздей через букву мы прочитать это слово не можем. Ну, точнее, конечно, можем, но не надо, потому что это уже будет не казахский язык. Вот такие дела. Көзді тексеру. Проверка зрения. Но я надеюсь, никому она в жизни не понадобится, и что у вас 100% зрение. А я на этом с вами прощаюсь. Увидимся в следующих видео. Все, ваша я.